Сегодня день довольно-таки очень даже приятный. вот. Сегодня прошла аттестация всех трех коучингов, которые закончили обучение. Мы закончили еще месяц назад, но мы крутились, общались, ребята еще заканчивали свою программу. Сегодня это был такой общий сбор, такой приятной атмосфере, когда сидят там около ста человек, и все друг друга знают, и даже как-то порой грустно бывало, ну, в плане того, что некоторые люди отсеются, ну, понятно, что очень интересно дальше как-то с ними двигаться, ну, я думаю, те, кто будут активно, будут дальше как-то продолжать себя развивать, я думаю, с ними будет связь какая-то, все не теряются, вот, в общем, нам выдали там документ, который говорит о том, что мы прошли обучение Владимира с Вот. И по дню мы очень плотно сейчас... У нас остался, грубо говоря, один день для того, чтобы завершить одно очень важное дело, которое нам э, покажет в итоге наш результат. По факту это практически сейчас единственная возможность закрыть э, нашу цель за вот этот месяц. То есть мы хотим раньше. Вот. И, собственно, это уже будет в течение двух дней как бы решено. Также у нас... Э, мы не откладываем свои нынешние проекты, которые сейчас есть, которые до этого были. То есть это все работает, оно все идет. Когда тестируем, посмотрим. То есть очень много направлений, но как мы постоянно об этом говорим, но пока не... все это на таком этапе, то есть более реальные вещи какие-то уже будут в ближайшую неделю, вот. ну, В принципе, у меня все, Вадим еще поделится, поддержит информацию. Всем привет. Девочки смотрят, думают, что это они делают. Снимаем видео. В общем, блин, все круто. Сегодня была презентация, то есть мастер группы. Это новый формат вообще обучения будет пока. То есть такого не было еще. В общем, мы за любую тусовку, за любую движуху. Мы хотим оставаться в теме, так сказать. И будем Вместе с нашими наставниками, вместе с командой, с людьми, которыми, которые решат идти дальше обучаться. Сейчас постояли буквально полчасика поразмыслили, что мы вообще хотим за два месяца, за три сделать еще. Помимо декларации, помимо вообще того, что сейчас происходит. Каждый день, я бы сказал, все меняется. Да? интеллект, сознание, что хотим вообще, какие ниши мы хотим. Все становится как-то более глобальнее, все более понятнее. Вот. Ну и расписали сейчас все. Ну не расписали, устно все обсудили. Сделали такой мозговой штурм на полчаса реально в пустом В общем, все понятно, реально. Что делать понятно. До, до, до уровня там э, стабильного там 300 тысяч в месяц все понятно что можно делать Работы вообще просто огромное, огромное множество. Сейчас э, задача максимально вложиться усилиями, чтобы закрыть декларацию, потому что э, у нас в голове сейчас такая установка дана, что за две недели мы закроем декларацию. Все. Иначе никак. Будем думать, уже придуманы какие-то схемы, как это будет сделано. Есть три варианта пути развития событий. Будем делать. Сегодня в зал не сходили, не успели. Очень реально крутое сегодня общение было в Бука. Реально круто. С людьми приятно пообщались. Немного как-то грустно даже, что закончилось это. И некоторые люди, реально, мы, может, их даже больше не увидим. Связь поддерживать мы, естественно, с каждым не можем. Вообще, в последнее время очень приятно, вот реально, как, и, как я хотел, как, наверное, хотел Саша, что каждый день новые люди подходят к тебе, что-то спрашивают, что-то что, -то, что -то узнают, что-то им всегда надо. Добавляются в друзья, звонят даже, бывает. Много сообщений в Это очень интересно, и я готов с каждым, Саша готов с каждым делиться каким-то каким своим опытом. Да? Очень важно, даже вот сегодня даже узнали, что очень важно помогать людям. Если ты хочешь быть, зарабатывать очень большие деньги, тебе нужно 10, 10, человек вывести на новый уровень, да? да? Ну да. В, принципе, в общем, можно много чего говорить вообще по дню. Каждый день, вот, каждый день идет работа над собой, над своими какими-то ошибками. Ладно, вообще, как дела. Да? Что-то в последнее время, знаете, стали на самом деле спокойно. Я, может быть, говорю даже как Ладно, всем пока. Пока.